Частая проблема: в квартире всего 3 окна, но нужно разместить семью из 4 человек с 2 разнополыми детьми. Что же делать? Внимательно изучаем планировку. Здесь у нас кухня с электрической плитой, есть коридор и площадь комнаты внушительных размеров. Выносим кухню с электроплитой на площадь коридора. На месте кухни располагаем кабинет и делаем там детскую. Вторую детскую отделяем от части гостиной зоны через полустеклянную перегородку. Родителям отдаем отдельную спальню с собственной ванной. Вуаля, удобная планировка для семьи с 2 детьми готова. Хочешь также? Пришли заявку в Планировка Плюс.